Приветствую всех подписчиков. Начали меня просить, чтобы я что-то разобрал. Комментарии, не знаю, на что, но выбрал я вот такие часы с коллекции. Просто я их купил на аукционе Виолити, а там еще одни нашел, но в новом лучшем состоянии и думаю, буду брать, если никто не заберет. А вот эти часы разберу вам и покажу, что внутри. Надеюсь, с вас лайки и комментарии. Поехали! Вот, открутил механизм. Подивимся, какие тут механизмы. Ну, не скажу, что тут что-то интересное. Но пока в таком виде мы его бачим. Кстати, кому интересна надпись, написано Павлику в день народжения от Гали, 1970 год. Вот так, такие подарки дарили в 70-х годах. Сейчас будем откручивать дальше. Кстати, кто не знает, как работает будильник, почти как бомба, можно сказать. Вот начинает звонить, вы нажимаете, и тут хоп, клин. А когда вот так, то разбирается, то, наверное, вынимается вот эта шкала. И что-то там сейчас будем откручивать, вот эти все болты. А хотя хочу подковырнуть, попробовать вот эту штуку, че вылезет механизм полностью. О, часики даже пошли. О! Вот так я вынял механизм полностью. Вылетела кнопка. Вот, вот так выглядит механизм. Часов слава. Манда in US. Сейчас мы будем разбирать дальше. Хотя дальше не знаю, что надо, Чи интересно вам будет. Можно раздивиться так, что тут есть. Чтобы его дальше не разбирать. Вот такие механизм. Что хочу сказать? Кому понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии. Если будут заходить такие вам ролики, я буду вам еще что-то разбирать и показывать.